Ему стучит завершение какой-то тяжелой жизненной истории, кризисной ситуации. И к нему стучит работа. К нему стучит его сила, то есть возвращается его сила и влияние. Он очень сильный духом человек. Гремит. А гремит ему ангельская защита. Молодой человек, который захочет с ним пообщаться. И гремит к нему его старый друг, огненный такой. Друг, с которым они вместе когда-то в молодости отдыхали. Дверь открывает целый мир человеку. Получение денег, возможно, части наследства. И дверь открывает ему семья.